Студию сегодня посетил уважаемый гость солнечного Северного Кавказа господин Рас Крадыров. Здравствуй, дорогой. Спасибо, что пришли. О чем речь, слушай? Как говорят у нас в горах, твой дом, твой президент, мой президент, твой бюджет, мой бюджет, понимаешь, это да? Я как раз очень хорошо понимаю. А вот чего не могу понять, это как вы собираетесь принимать бывших боевиков в ныне действующую милицию? Элементарно. Возьму доску с их фотоброботами и поменяю надписи-то. Разыскивается там на табличку «Лучший сотрудник МВД». И что? Сразу столько полевых участковых появится.